Всем привет! Сегодня 21 августа. Я приехал в гараж собирать машину к поездке на Сурское водохранилище. Мы завтра выезжаем днем, ставить палатки, там все собирать, закидывать снасти, ну и отдыхать, конечно. Так что сейчас я вам все покажу, как мы собираем. А перед просмотром этого видео хочу порекомендовать вам канал «Жизнь как игра». Девочка Аня рассказывает о своей жизни, путешествиях, хобби, делает распаковки и обзоры на игры. Ссылочка на ее канал будет в описании к этому видео. Сейчас мы день налил уже 35 литров воды. Вот так сейчас наш выглядит прицеп. Возможно, мы еще сюда сверху лодку поставим. Сейчас покажу ее. Вот лодка стоит у нас здесь. Вот велосипед советский, турист, шоссейник. Надеюсь, надо его только отремонтировать и ездить можно. Так он в хорошем состоянии полностью. Вот сейчас вот орешки мы из Крыма привезли. Грецкий орех, миндальный орех сладкий. Глина вот из Крыма у нас лечебная. Вот такая. Сейчас все буду сюда класть прицеп и будем ехать на Сурское водохранилище. Сейчас мы сворачиваем с дороги в лес. Поворот находится после 18 километра по трассе Пенза-Золотаревка. Вот мы сейчас свернули в лес и едем прямо до первой развилки. Сейчас я покажу, как она выглядит. Вот эта развилка. Вот ту сторону ни в коем случае нельзя ездить, если у вас переднеприводная машина. А нужно ехать вот в эту сторону. Налево. Ехать прямо. Там будут лежать два бревна. Сейчас я вам их покажу. Вот мы подъехали к следующей развилке. Вот здесь находятся два бревна. Первое, и вот там вот на той стороне второй столб. Здесь мы поворачиваем направо. И едем прямо до упавшего дерева. Мы подъехали к следующей развилке. Вот здесь находится упавшее дерево. Оно упало уже лет 5 назад, даже больше. Мы здесь опять поворачиваем направо. И едем прямо до следующей развилки. Там я все покажу вам. Мы подъехали к следующей развилке. И на этой развилке мы поворачиваем налево. И продолжаем движение до следующей развилки. Сейчас я вам покажу, как она выглядит. Мы подъехали к следующей развилке. Она разделяет три дороги. По центру находится трава. Запомнить легко. Мы берем левее. Едем прямо. И здесь сразу же будет следующая развилка. Вот она идет. Одна вверх, а другая вниз. Вот она. Здесь мы берем правее. И сейчас будет следующая развилка, сразу же. Вот она. Здесь мы поворачиваем направо. Вот здесь, кстати, находится ручей Кулька. Там родниковая вода течет. И ручей впадает в Сурское водохранилище. На следующей развилке я включусь и вам покажу все, как, куда надо. Мы подъехали к следующей развилке. На этой развилке мы берем левее. Едем прямо. Ну и там уже все время нужно ехать прямо, не ошибетесь. Там уже выйдете к морю, в тех местах, где мы всегда останавливаемся. Все, мы приехали на место. Вот поставили палатку. Сейчас вам все покажу. Это вот мы матрас качаем. Вот. А вот палатка у нас стоит. Вот она, большая такая. Мы ее покупали года 4 назад. Здесь мы лагерь основали, стол поставили. Там еще одна палатка стоит под сумки. Машину вот здесь так поставили. Ну и плохо видно, сейчас темно стало. Я успел дрова собрать, сходить. Вот. Ну вот, рыбу сегодня, наверное, ловить не будем. Завтра будем закидывать удочки. Но это я вам все покажу. Что, ребят, сейчас я все-таки не удержался вечером, ночью, в районе 12 часов. И закинул две удочки. Первую и вторую. И не зря. О, такого подлещика мы поймали ночью. Примерно грамм 750, ну и полкило, это минимум. Сейчас буду качать лодку. Поймали мы вот этого крокодила.
Сейчас я вам все покажу, как буду что все качать. Сейчас мы на лодке возьмем, проплывемся с эхолотом. Такая красота здесь сегодня. Волна небольшая. Пусти на берег, Богдан. Нет, сейчас не возьму. Вот, все. Зашел. Сейчас буду качать лодку. Там на одной кукурузе, а на второй кукурузе. Все, лодку я накачал. Весла прикрутил, сидушку поставил. Сейчас, и вы видели, была поклевка на фидер. Подлещик сошел прям под берегом, вот здесь. Пытались его поймать. Усигал куда-то, заразина. Сейчас поедем с эхолотом смотреть дно на лодке. Кинем бутылку и будем закармливать точку, чтобы лещ подошел вот туда. Так что показывать я не буду, как мы плывем, потому что крепление на лодку у меня дома осталось. Вечером мне должны его привезти. Вот я его думаю прикрепить либо на нос, либо на корму вот сюда. Ну, если что будет еще клевать, я вам все покажу. Время сейчас уже 5 часов вечера. За весь день мы поймали только 2 штуки. Одного маленького подлещика и одну плотвичку малюсенькую. Потом у нас стоит сейчас 6 удочек. Вот 2, 2, 3, 4 крокодил, 5 фидер и 6 какое-то поплавочное удилище. Лодка стоит, нужная, маленькая. Садок он опущен там в воде. Камыши. Красота. Такая рябь красивая. Море очень красивое у нас, Пенинское. Там далеко-далеко яхта какая-то плавает. Вот туда дальше, если пройтись, можно дойти до рыбнадзора, не до ГИМСа. Вон мы уже костер начали жечь. Кресла стоят, штатив. Прикормку мы варили дома и разбавили ее. Вот она, вкусная. Ой, понюхать как пахнет. Правда, камера не передает, но все же. Очень вкусно пахнет. Чем-то напоминает карамель. Очень много коряг. Все эти коряги были раньше под водой. Уровень воды был, вот сейчас он находится вот здесь. А был этот уровень воды аж... Сейчас я покажу где.
аж вот на этом месте. То есть сейчас шагами посчитаем, сколько воды не хватает. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 шагов. Ну, грубо говоря, 14 метров. Так что вот так. Красота. Вечером я вам покажу костер наш. Походный. Классный. Так что уже увидимся позже. Сейчас рядом с нами проплывает вот такая вот красивая яхта. Белая. В приближенном режиме видно ее плохо, но невооруженным глазом видно замечательно. Она очень красивая. Сейчас мы на берегу совершенно одни. С нами рядом нет никого. Вот, никого нет с нами рядом. Только наш лагерь вот стоит, и все, кухня вон видна. Вот удочки стоят. 1, 2, 3, 4, 5 и 6 лодка. И садок, который я уже показывал до этого. Сейчас мы покушали. Будем сейчас заново перевозить все снасти. Сейчас крепление попробую прикрепить к лодке на двустороннем скотче, чтобы можно было все вам подробно снять и показать. Так что еще увидимся. Сейчас будет самый торжественный момент. Я пошел доставать садок с нашей рыбой. Он находится вот там прямо в воде. Сейчас буду доставать. Кто-то хлеб тут накидал. Вода теплая. Вот такая классная. Здесь мелко очень. А вот садок. Вот он. Садок. И много рыбы. Даже крупная есть. Такой садок с рыбой. Сейчас будем его потрошить и чистить. Все так быстро вот у нас пролетели эти 4 дня. Сейчас мы собираемся, едем домой. У нас сейчас вот машина стоит. Прицеп пристегнули. Сейчас у нас идут сборы. Вот. Все это вот сейчас будем запихивать. Вот сюда. Здесь места дофига. Потом еще в багажник будем запихивать половину вещей. Ой, оса. Оса пристала ко мне. Вот. Здесь мышонок живет, кстати, вот. Обозные корки чьи-то грызет постоянно. Вот. А на этом видео будем заканчивать. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.